Шум гравия под покрышками старой «девятки» был единственным явлением, вторгавшимся в предвечернее затишье. Автомобиль, натужно вибрируя, взбирался по истерзанной колее, которую сложно было счесть дорогой. Лес обступал их со всех сторон. Плотный, сумрачный, запущенный, давно забравший этот участок земли у людей. Косые, запаленные потоки света, отклонящегося к горизонту солнца, с усилием просачивались сквозь густые кроны, выявляя взвесь пылинок и мелких насекомых, но не рассеивая, а скорее усугубляя общее настроение оставленности. «Ты не ошибся? Это точно здесь?» Голос Вадима прозвучал в тесном, пропитавшемся испарениями бензином и табака салоне неожиданно отчетливо, вырвав Антона из размышлений. Он бессознательно ковырял пальцем прореху в обивке пассажирского кресла, суставы пальцев заметно напряглись. Как-то совсем безлюдно, ни единого намека на присутствие человека. Антон, не отводя пристального взгляда от колеи, едва проступившей под толщей спрессованных листьев хвои и обломков веток, коротко качнул головой. Руль приходилось сжимать обеими руками, чтобы машину не утянуло в глубокую канаву, поросшую крапивой и репейником. Навигатор отключился пару километров назад, аккумулятор сел, а зарядное устройство я как нарочно оставил дома, сообщил он. Но если верить описаниям с того форума исследователей заброшенных мест, да, это оно. Тот человек упоминал полуразрушенную бетонную ограду слева и эту колею, ведущую вправо к главному въезду. Вон, посмотри, остатки ворот. Справа, посреди густых зарослей дикой малины и колючего кустарника, действительно проглядывали два накренившихся, проржавевших до бурого цвета столба. Когда-то массивных и, возможно, украшенной какой-то символикой ушедшей эпохи. Теперь они едва сохраняли вертикальное положение, готовые обрушиться от сильного порыва ветра. От самой вывески «Детский оздоровительный лагерь «Заря», если она здесь когда-то была, уцелели лишь нечитаемые, истерзанные фрагменты металла. Место производило впечатление, будто сама среда или нечто худшее планомерно стремилось уничтожить его, укрыть от любых взглядов. «Оздоровительный», – произнес Вадим с усмешкой, всматриваясь в ржавые фрагменты былого величия. «Санаторий для детей с туберкулезом, в непроходимом лесу, непонятно где. Уже само по себе звучит как завязка дешевого фильма ужасов. Ну, знаешь, из тех, где компания недалеких студентов лезет куда не следует, а потом их по очереди устраняет убийца или какая-нибудь сущность». «Именно поэтому мы здесь», – Антон ответил кривой ухмылкой. Но в его интонации не было веселья, скорее напряженное возбуждение и ожидание чего-то нездорового. «За новыми впечатлениями и за фотографиями. Ты же сам жаловался, что жизнь стала пресной, быт поглотил, хочется чего-то необычного. Вот, получу необычное в полном объеме». Он аккуратно поставил машину у самых столбов, стараясь не задеть днищем скрытые в траве валуны. Выключил зажигание, и беззвучие навалилось на них. Плотное, заполняющее пространство, почти материальное. Оно создавало давление в ушах, заставляя невольно концентрироваться на звуке собственного дыхания. Лишь отдаленный шелест крон наверху, да едва различимое назойливое жужжание невидимых насекомых нарушали эту пустоту. Воздух был влажным, спёртым, в нем смешался аромат мокрой древесины, разложения органики и чего-то тонкого, едва различимого, что вызывало тревогу, напоминающего о старых медикаментах или испарениях пролитых химикатов. «Ну что, готов к исследованиям?» Вадим с усилием вытолкнул заедающую пассажирскую дверь и вышел наружу, разминая ноги, затекшие от долгой поездки. Он старался выглядеть бодро, но Антон заметил, как друг тревожно осматривается, будто выискивая движение между темными стволами деревьев. «Я всегда готов». Антон тоже выбрался из машины, потянулся и извлек с заднего сиденья свой много повидавший туристический рюкзак и старый,
но безотказный зенит с массивным тяжелым объективом. Металлический корпус фотоаппарата приятно ощущался в ладони, придавая собранности. Это был его инструмент, его способ воспринимать пугающую действительность через спасительную призму видоискателя. Только давай без необдуманных поступков, серьезно. Держимся в поле зрения друг друга, постоянно обмениваемся сигналами, если разойдемся на пару метров. Смотрим под ноги, здесь наверняка полно опасностей, от разбитого стекла до незакрытых колодцев. И если что-то покажется ненормальным, действительно ненормальным, не просто треснула ветка, сразу говорим, не утаиваем. Согласен? Согласен, командир. Кивнул Вадим, поправляя лямку своего куда более скромного рюкзака с термосом и фонарем. «Веди нас». Они направились по едва различимой, заросшей высокой травой тропе вглубь территории лагеря. И чем дальше они продвигались, тем сильнее становилось давящее чувство. Лагерь оказался обширнее, чем они представляли по спутниковым картам. Несколько жилых корпусов из силикатного кирпича с пустыми и темными провалами окон, из которых торчали острые осколки стекол. Несколько длинных деревянных бараков с обвалившимися, поросшими мхом крышами, напоминающим остовы древних существ. Центральная площадь с заросшим, растрескавшимся фонтаном, из центра которого выступала лишь обломок ноги гипсовой фигуры пионера с горном. Спортивная площадка, почти полностью захваченная сорняками и молодой порослью, сквозь которую с трудом проглядывали ржавые турники и баскетбольные щиты без колец. Все это создавало впечатление внезапно покинутого, забытого мира, где ход времени прекратился много десятилетий назад, оставив после себя лишь руины, распад и абсолютное отсутствие звуков жизни. Антон часто останавливался, вскидывая фотоаппарат. Щелк. Звук затвора зенита в этой тишине казался неестественно резким. Он пытался запечатлеть ускользающую тяжелую специфику этого места. Серые, обветшалые стены со следами ржавых подтеков. Облупившаяся зеленая и синяя краска на рамах. Покореженные, проржавевшие сетки кроватей, видневшиеся сквозь пустые проемы окон первого этажа. Опрокинутые тумбочки, сломанные стулья, нагромождение мусора и осколки стекла, издававшие хруст под ботинками. Каждый образ, зафиксированный объективом, казался пронизанным застарелой меланхолией, десятками страданиями и скрытым, невыраженным напряжением. Он старался снимать против источника света, чтобы запечатлеть вытянутые тени, акцентировать фактуру разрушений. «Говорят, здесь по ночам покашливания слышны». Вадим перешел на шепот, хотя вокруг не было никого. Он плотнее запахнул ветровку, хотя ветер был достаточно теплым. «Ну, на том форуме так писали, якобы те дети, которые здесь проходили лечение и умерли, до сих пор слоняются по коридорам и кашляют». «Это фольклор, Вадик, байки, понимаешь?» Отмахнулся Антон, сосредоточенно меняя объектив на более светосильный. Он пытался сохранить спокойствие, но слова друга неприятно задели что-то внутри. История про кашель была одной из главных причин, по которой они выбрали это место. Обычные страшилки для таких же любителей острых ощущений, как мы. Психоакустические эффекты в заброшенных зданиях – известное явление. Потоки воздуха гудят в пустых помещениях, старые конструкции издают звуки, вода капает, ветер создает шум вентиляции. Вот и мерещится всякое неподготовленному человеку. Наш мозг сам дорисовывает знакомые образы. А если это не так? Вадим не сдавался. Если это реально страшно, ты же сам читал те сообщения. Там не один человек об этом упоминал. Один мужчина утверждал, что едва не сошел с ума, когда ночью прямо за его спиной кто-то отчетливо кашлянул. Сухо, с надрывом. Он развернулся, а там лишь пустой коридор в свете его фонаря. И больше ни единого звука. Он убегал оттуда без оглядки.
Возможно, у него просто сдали нервы. Пожал плечами Антон, но внутри что-то неприятно сжалось. Или он был не в себе. Люди много чего пишут в интернете. Увидим, точнее услышим, ночевка все прояснит. Они приблизились к главному корпусу, внушительному трехэтажному зданию из красного кирпича, которое выглядело наиболее сохранившимся по сравнению с другими строениями. Вероятно, здесь располагались администрация и лечебный блок. Тяжелая, рассохшаяся деревянная дверь с облезлой зеленой краской и ржавой ручкой скобой с протестующим звуком поддалась, пропуская их в сумрачный, отзывающийся эхом холл. Внутри воздух был затхлым, плотным. Длинный широкий коридор простирался вглубь здания, исчезая в недостатке света. Потолок был высоким, с элементами лепнины по углам, теперь покрытый трещинами и паутиной. Пол был выложен кафельной плиткой, местами расколотой или вовсе отсутствующей. По сторонам виднелись многочисленные дверные проемы, палаты, процедурные, кабинет главного врача, комната медсестер. Большинство дверей были сняты с петель или широко распахнуты. На полу толстым слоем лежала пыль, смешанная с осколками стекла, фрагментами каких-то документов, истрепанными медицинскими картами, старыми пожелтевшими бинтами и ватой. «Да, место впечатляет», – протянул Вадим, направив мощный луч своего фонаря на обшарпанную стену, где сквозь слои облупившейся краски проступал полустертый советский девиз: «Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья». Какая ирония, учитывая специализацию заведения. Не думаю, что у здешних пациентов было в избытке солнца и свежего воздуха. Скорее дезинфекция, кварцевые лампы и чувство безысходности. «Не нагнетай», – поморщился Антон. Он прошел немного вглубь по коридору, заглядывая в ближайшие помещения. Одно из них, судя по остаткам обстановки и табличке на двери, было палатой. 3 ржавых каркаса кроватей, пара опрокинутых тумбочек, разбитое окно, выходящее в заросший внутренний двор, где когда-то, возможно, гуляли пациенты. Пол здесь был покрыт старым потрескавшимся линолеумом и выглядел относительно незагрязненным по сравнению с коридором. «Вот здесь и разложимся, тут вроде почище и сквозняков будет меньше. Окна целые, хоть и заляпанные грязью». Они перенесли рюкзаки в выбранную палату. Пока Антон расстилал спальные мешки на участке линолеума, стараясь обходить самые грязные и подозрительные места, Вадим обошел комнату, освещая фонарем углы. «Посмотри, что я нашел». Он поднял с пола небольшого, потрепанного плюшевого медведя без единого глаза с оторванным ухом. Игрушка была грязной и влажной. Вызывает странные чувства. Представь, какой-нибудь ребенок его здесь оставил. Или выронил, когда его забирали. Или не забирали. Антон посмотрел на медведя, и ему стало некомфортно. Он сделал несколько снимков игрушки крупным планом. Затем Вадим аккуратно поместил медведя на подоконник. «Пусть здесь сидит, будет нас охранять», — сказал он без тени веселья. Они уселись на спальнике, достали термосы с горячим крепким чаем и завернутые в фольгу бутерброды с колбасой. Солнце уже почти полностью ушло за верхушки деревьев, и полумрак быстро сгущался. Зоны вне света в коридорах и углах комнат становились длиннее, глубже, их контуры начали искажаться, создавая тревожные образы. Каждый звук старого здания, каждый шорох за окном заставлял их напрягаться. «Слушай, а ты сам-то принимаешь всерьез все это?» – спросил Вадим тише, отхлебнув обжигающего чая из металлической кружки. «Ну, на самом деле, привидения, неупокоенные души, паранормальные явления – вся эта тематика». «Я доверяю тому, что зафиксировал», – медленно произнес Антон, задумчиво протирая чистой тканью объектив фотоаппарата. «Увидеть или услышать, пока что я слышу только, как у тебя от напряжения сводят челюсти и как воздух движется по коридорам.
«Не сводит», – буркнул Вадим, поежившись. «Просто здесь не по себе. Атмосферно, конечно, не спорю, фотографии у тебя получатся отличные, но вот оставаться на ночь, может, не стоит. Сделали снимки, побродили, получили свою дозу впечатлений и домой, в комфорт?» «Нет уж», – покачал головой Антон. «Раз приехали, идем до конца. Я хочу услышать этот кашель или убедиться, что все это выдумки. Да и какой был смысл преодолевать такое расстояние, чтобы просто погулять пару часов? Ночевка – это ключевой элемент, сама суть». В этот самый момент, словно подтверждая его слова, где-то в глубине длинного коридора, там, где он растворялся во мраке, послышался тихий, но ясный сухой кашель. Короткий, сдавленный, прерывистый, будто кто-то ослабленный болезнью пытался прочистить горло, но ему не хватало на это сил. Звук был негромким, но в абсолютной тишине корпуса он прозвучал оглушительно. Друзья застыли одновременно. Пар над кружкой Вадима перестал подниматься. Антон медленно опустил фотоаппарат. Они обменялись взглядами, на их лицах отражалась одна и та же эмоция, смесь испуга и возбужденного интереса. «Ты это слышал?» – выдохнул Вадим. Антон молча подтвердил кивком. «Сквозняк?» – неуверенно высказал предположение Вадим, но его голос утратил твердость. Звук был слишком органическим. «Не исключено». Антон медленно поднялся, стараясь не произвести шума. Он взял фотоаппарат и свой самый мощный фонарь. «Пойду проверю. Нужно зафиксировать, если это произойдет снова». «Один? Ты в своем уме? Я иду с тобой». Вадим тоже вскочил, хватая свой фонарик. «А ты собирался оставаться здесь и обнимать медведя?» Усмехнулся Антон, пытаясь сбить напряжение, но вышло не очень убедительно. «Пойдем вместе, только без шума. Передвигаемся осторожно и без лишних эмоций». Они вышли в коридор. Лучи их фонарей вырывали из темноты обветшалые стены, пустые дверные проемы, нагромождение строительного мусора и старой мебели. Тишина вновь стала плотной, создавая физическое ощущение. Они медленно, шаг за шагом, двигались вперед, в ту сторону, откуда донесся звук, концентрируясь на каждом шорохе, каждом скрипе под ногами. Кашель не возобновлялся. «Вероятно, это все-таки слуховая галлюцинация», – прошептал Вадим, когда они достигли конца коридора. Дальше проход был заблокирован обвалившимися кирпичами и кусками бетонных плит. По-видимому, обрушилась часть перекрытия. Путь был прегражден. «Возможно», – Антон посветил в узкую щель между обвалившимися блоками. За завалом смутно просматривалось продолжение коридора или какое-то другое, совершенно темное пространство. Оттуда веяло холодом и сыростью. «Ладно, возвращаемся, все равно дальше не пройти. Все это очень странно». Они развернулись, чтобы идти назад к своей временной базе, и в тот же миг, совсем близко, буквально за соседней дверью справа от них, снова раздался кашель. На этот раз громче, мучительнее, с отчетливыми влажными хрипами. Звук был настолько близким и реальным, что у Антона по спине пробежал холодок, а Вадим тихо вскрикнул и отпрянул. Антон резко направил луч фонаря на дверь. Обычная деревянная дверь, когда-то выкрашенная в белый цвет, теперь облезлая, с темными потеками и ржавой металлической ручкой. На ней висела полустертая табличка «Процедурная номер 3». «Там кто-то находится», – прошептал Вадим, отступая еще на шаг и поднимая свой фонарик, словно тот мог служить защитой. «Этого не может быть. Мы бы услышали, как он вошел». Антон, преодолев минутное оцепенение, подошел к двери, приложил ухо. За дверью было абсолютно тихо. Ни дыхания, ни движения. Он осторожно кончиками пальцев повернул ручку. Заперто. Или ее заклинило. Странно. Это все очень странно. И снова кашель, но теперь он исходил откуда-то сверху, со второго этажа.
Он не был громким, но отчетливо разносился в гулком пространстве корпуса. Словно кто-то медленно передвигался по коридору над ним, останавливаясь через каждые несколько шагов, чтобы мучительно откашляться. Звук медленно смещался в сторону лестницы. Антон посмотрел на Вадима, в глазах друга все еще читался испуг, но к нему примешивался азарт и адреналиновая решимость. В конце концов, именно за этим они сюда и приехали. «Пойдем», – твердо кивнул Вадим. «Только аккуратнее там, лестница может быть в плохом состоянии. Если что, немедленно уходим, понял?» «Понял, держись рядом». Лестница на второй этаж, расположенная в центре холла, оказалась на удивление прочной. Широкие бетонные ступени, чугунные перила, хоть и покрытые ржавчиной. Правда, она была сильно завалена мусором, битым кирпичом, досками, старыми тряпками. Подниматься приходилось с осторожностью, освещая себе путь. Наверху их встретил такой же длинный, уходящий в обе стороны коридор, но еще более темный и разрушенный, чем на первом этаже. В некоторых местах штукатурка с потолка обвалилась, обнажив деревянные перекрытия. Пол местами просел, в темные провалы был виден нижний этаж. Аромат влажности, плесени и распада здесь был еще интенсивнее, гуще. И снова кашель. Совсем рядом. Казалось, он раздался прямо за поворотом коридора слева от них. Мучительный, с привкусом удушья. Антон приготовил фотоаппарат, выставив настройки вспышки. Они медленно, стараясь передвигаться бесшумно по уцелевшим участкам пола, двинулись к предполагаемому источнику звука. Завернули за угол, и никого. Пустой коридор, освещенный холодным призрачным светом полной луны, проникавшим сквозь огромное, лишенное стекол окно в торце. Пылинки неподвижно висели в лунном столбе. «Что за ерунда?» – прошипел Вадим, оглядываясь. Его голос отразился от стен. «Кто-то с нами играет? Или это уже галлюцинации от напряжения?» «Или нечто иное», – мрачно поправил Антон, поднимая камеру и делая несколько снимков пустого, залитого лунным светом коридора. «Пугающая красота запустения». Он пытался сконцентрироваться на процессе съемки, чтобы унять внутреннее напряжение. Внезапно в дальнем конце коридора, там, куда лунный свет не проникал, в самой густой тени что-то промелькнуло. Нечеткий темный силуэт ростом ниже человека, который быстро и беззвучно скрылся в одном из темных дверных проемов справа. Это была игрой света и тени, они оба это зафиксировали. «Видел?» – выдохнул Антон, опуская камеру. «Видел. Похоже на ребенка. Туда, быстрее!» Они устремились вперед, перепрыгивая через нагромождение мусора и зияющие провалы в полу. Адреналин заблокировал чувство страха. Необходимо было выяснить, что это. Подбежали к двери, в которой несколько секунд назад исчез темный силуэт. Старая деревянная дверь с облупившейся синей краской и номером 7. Она была слегка приоткрыта, из щели веяло холодом. Антон, не раздумывая, толкнул ее плечом. Комната оказалась небольшой палатой, вероятно, рассчитанной на 3. 3 ржавых каркаса детских кроваток у стен. Опрокинутая металлическая тумбочка, разбитое окно, завешенное грязной рваной тканью. И никого. Абсолютно пусто. Но на пыльном полу прямо под окном виднелось темное, влажное и блестящее в свете фонарей пятно. И еще одно, поменьше, на обшарпанном деревянном подоконнике. Жидкость была густой, тягучей, отвратительно желтовато-зеленого цвета и источала едкий, стерильно-химический запах, смешанный с чем-то органическим. «Что это, черт возьми, такое?» Вадим брезгливо сморщился, отступая от пятна. «Похоже на какую-то рвотную массу, или... не знаю, напоминает какую-то секрецию, очень концентрированную, судя по запаху, и свежую». Антон наклонился, чтобы рассмотреть отвратительное пятно поближе, направив на него самый узкий луч фонаря.
Капли были густые, почти как гель. Он осторожно дотронулся до края пятна носком ботинка. Жидкость зашипела, оставляя на коже ботинка темный след, похожий на химический ожог. Осторожно, она активна. В этот момент прямо у них за спиной в коридоре раздался громкий, влажный, булькающий звук, похожий на то, как если бы кто-то пытался силой исторгнуть из себя что-то очень вязкое и большое, застрявшее в дыхательных путях. Они резко развернулись, как по сигналу. В коридоре, метрах в 10 от них, ярко освещенное их фонарями, стояло оно. Существо было ростом с крупного подростка, но его строение было абсолютно чуждым человеку. Невероятные, истощенные, почти скелетоподобные, с аномально длинными и тонкими конечностями, которые казались вывернутыми в суставах. Оно стояло, сильно согнувшись, опираясь на стену длинными костлявыми пальцами с грязными, обломанными ногтями. Но самым жутким, самым противоестественным была его голова. Она была абсолютно гладкой, серо-белесой, без каких-либо привычных черт. Ни глаз, ни носа, ни рта, ни ушей. Просто гладкая, почти глянцевая кожа, туго обтягивающая череп неправильной формы. Голова существа мелко, судорожно подергивалась, словно от приступа или нестерпимой боли. Антон инстинктивно вскинул фотоаппарат, пытаясь поймать кошмарное создание в объектив, но его кисти не слушались, и изображение видоискателя расплывалось. Вадим застыл рядом, как изваяние, не в силах произнести ни звука, его черты лица заострились от напряжения и отвращения. Существо издало новый булькающий, клокочущий звук, его гладкая целевая часть начала трансформироваться. Точно посередине, вертикально от макушки до подбородка, проступила тонкая темная линия, похожая на шов или трещину. Секунду спустя кожа на этой линии начала медленно, с отвратительно влажным, чавкающим, рвущимся звуком расходиться. Голова буквально разделилась на две симметричные половины, которые стали отъезжать в стороны, как створки какого-то жуткого кокона или пасти хищного растения. То, что оказалось внутри, было чистым, концентрированным воплощением кошмара, порождением больного воображения. Вместо нормальных человеческих черт зияющая черная пульсирующая пустота, влажная и слизистая. По краям этой развершейся щели на внутренней стороне рвущейся кожи в несколько рядов располагались сотни тонких, черных, иглоподобных зубов, направленных внутрь. Из самой глубины этой жуткой пасти, из пульсирующего темного отверстия, показалась густая, переливающаяся желто-зеленая масса. Та самая мерзкая субстанция, что они видели на полу в палате. Существо дернулось всем телом, его костлявые плечи судорожно приподнялись, и мощная струя этой омерзительной жидкости с силой вырвалась из развершейся пасти прямо в их сторону. «Уходи!» – крикнул Антон и инстинктивно успел отскочить в сторону, одновременно затолкнув застывшего Вадима за дверь палаты. Вязкая, светящаяся в свете фонарей струя пролетела мимо них и ударилась о стену коридора рядом с дверным проемом. Раздалось громкое шипение, штукатурка на стене пошла пузырями, почернела и начала оплавляться, стекая вниз темными каплями. Запах кислоты и чего-то неописуемо отвратительного ударил в ноздри с такой силой, что стало трудно дышать. «Черт побери, оно плюется едкой дрянью!» – заорал Вадим, наконец выходя из оцепенения. «Уходим отсюда! Живо!» Они бросились обратно по коридору, не выбирая пути, спотыкаясь о мусор и перепрыгивая через провалы в полу. За спиной послышалось быстрое шаркающее шлепанье. Тварь, сомкнув свою жуткую лицевую часть, устремилась в погоню. Ее перемещения были резкими, прорывистыми, но невероятно быстрыми. «К лестнице, быстрее! На первый этаж!» – крикнул Антон, не оборачиваясь. Они добежали до лестничного пролета и буквально скатились вниз на первый этаж, чудом не получив травм.
Шлепающие шаги и булькающее дыхание преследователя раздавались уже на лестнице прямо над ними. «Сюда! Направо!» Антон свернул в боковой, более узкий коридор, который казался менее загроможденным. «Может, сможем запутать его в этих комнатах?» Они неслись по бесконечному лабиринту темных комнат и переходов, сворачивая наугад, в отчаянной попытке оторваться от погони. Шарканье и бульканье то приближалось, то немного стихало, когда они резко меняли направление, но оно не прекращалось. Тварь упорно, методично следовала за ними, словно видела их в темноте или ориентировалась по какому-то чувству. В одном из темных коридоров, освещаемом лишь их мечущимися лучами фонарей, они увидели еще одну. Она медленно, словно вытекая, появлялась из широкого темного провала в стене, где раньше, видимо, было окно или дверь. Ее гладкая, безликая голова медленно поворачивалась в их сторону, сканируя пространство. А потом, в следующей комнате, они заметили еще одну. Она неподвижно висела под потолком, цепляясь тонкими костлявыми пальцами за проржавевшую трубу отопления. Ее голова была опущена, но они ощущали на себе ее невидимое внимание. «Вот же дьявол, их тут целое гнездо!» Вадим был на грани паники, его дыхание сбивалось. «Мы в западне!» «Тихо ты, без паники! Вон та палатка, где наши вещи. Может, сможем там укрыться? Дверь там кажется прочнее!» — крикнул Антон, указав поворот, ведущий к их убежищу. Они ворвались в комнату, где оставили рюкзаки и спальники. Вадим тут же бросился к двери, пытаясь подпереть ее тяжелой железной кроватью, стоявшей у стены. Но кровать была невероятно тяжелой, прикрепленной к полу, и сдвинуть ее в одиночку было не под силу. Антон в спешке рылся в своем рюкзаке, выбрасывая на пол спальник, термос, аптечку в поисках хоть чего-нибудь, что могло бы послужить защитой. Монтировка? Нет, он оставил ее в машине. Нож? Маленький, складной. Бесполезен против такого существа. Газовый баллончик? Тоже в машине. Черт! Шарканье приближалось. Вот оно уже за дверью. Они слышали булькающее дыхание твари. Раздался громкий скрежет. Существо пыталось просунуть свои длинные костлявые пальцы в щель между дверью и косяком. Дверь заходила ходуном. «Что нам делать, Антон? Что делать?» – шептал Вадим в ужасе, прижавшись к дальнему углу комнаты. Его зрачки были расширены. Плюшевый медведь упал с подоконника и теперь лежал на полу, глядя в потолок своим единственным стеклянным глазом. «Фонарь! Мощный фонарь! Свети ему прямо туда, в щель!» Антон вспомнил, как разорвалась голова твари, обнажив темную пустоту внутри. Может, яркий свет их дезориентирует? Вадим трясущимися руками направил мощный луч своего фонаря прямо в щель, откуда доносился скрежет. Скрежет немедленно прекратился. За дверью послышалось громкое, недовольное шипение и бульканье, а затем быстрые, удаляющиеся, шаркающие шаги. «Ушла? Отступила?» – с надеждой в голосе спросил Вадим, не опуская фонаря. «Ненадолго», – прохрипел Антон, прислушиваясь. Где-то вдали, в глубине корпуса, снова послышался сначала тихий кашель, а потом он перешел в знакомое, отвратительное бульканье. «Они здесь везде. Это их территория. Нам нужно срочно убираться отсюда, к машине, немедленно!» Они осторожно приоткрыли дверь и выглянули в коридор. Пусто. Лишь отвратительные, блестящие, желто-зеленые плевки на стенах и полу напоминали о недавней кошмарной встрече. Да еще и этот едкий запах. «Каким путем пойдем?» – прошептал Вадим, осматриваясь. «Обратно через центральный холл? Там выход. Другого маршрута мы не знаем. Этот хотя бы знаком. Пошли. Быстро, как можно тише. И постоянно освещай пространство по сторонам». Они крались по коридору к центральному холлу, реагируя на каждый шорох, каждый скрип под ногами. Казалось, что неподвижные объекты в углах приходят в движение, а из каждого темного дверного проема на них направлены невидимые злобные взгляды.
Напряжение достигло своего пика. Холл, когда они наконец добрались до него, был пуст и тих. Лишь лунный свет проникал через высокие окна второго этажа, создавая причудливые узоры на пыльном полу. Входная дверь, тяжелая, двухстворчатая, виднелась совсем близко. Спасение было буквально в нескольких шагах. Они уже почти добежали до заветного выхода, уже протянули руки к массивным ручкам, когда тяжелая дверь с оглушительным грохотом и скрежетом захлопнулась прямо перед их носом. Будто ее ударили чем-то невероятно массивным с той стороны. Или она закрылась сама. «Заперто! Не открывается!» Вадим в отчаянии дернул тяжелую металлическую ручку. «Бесполезно!» Дверь не поддалась, словно была заварена. Из глубины холла, откуда-то из самой темной его части, из мрака под широкой лестницей послышался новый незнакомый звук. Ни шарканье тонких конечностей, ни мучительный кашель, ни бульканье готовящейся к атаке твари, а тихий, влажный, причмокивающий низкий смешок. Луч фонаря Антона метнулся в темноту под лестницу и выхватил из мрака его. Он был огромен, не просто толстый, чудовищно, гротескно, неправдоподобно раздутый. Горы сального, колышущегося желе плотно до треска обтягивали остатки старой, грязной, потрескавшейся формы охранника или вахтера. Рубашка лопнула на животе, обнажая бледную, нездоровую плоть. Брюки держались на честном слове. На непомерно большой, круглой, почти лишенной шеи голове с редкими сальными, прилипшими к колбу волосами почти не было привычного лица. Лишь маленькие, глубоко посаженные свиные глазки-бусинки, почти полностью утонувшие в жировых складках щек, и огромный, невероятно широкий, растянутый в жуткой, застывшей улыбке рот, полный мелких, кривых, желтых зубов. Он стоял на коротких, непропорционально тонких ножках, которые, казалось, вот-вот надломятся под его чудовищным весом. Руки были такими же тонкими и короткими, с маленькими, пухлыми детскими ладонями. Все его тело блестело от пота или какой-то слизи. Но самым страшным, вызывающим оцепенением было то, как он двигался. Несмотря на свою колоссальную, невообразимую тучность, он перемещался с невероятной, противоестественной скоростью и ловкостью. Он не шел. Он как бы скользил, перетекал по пыльному полу, почти не касаясь его поверхности. Плавно извиваясь всем своим необъятным, студенистым телом, как гигантская слизистая гусеница. При этом он продолжал издавать тихие, влажные, булькающие смешки, которые эхом разносились по гулкому холлу. «Что это такое?» – пролепетал Вадим, медленно пятясь, его лицо приобрело мертвенный оттенок. «Не знаю, похоже на охранника». Антон с трудом поднял фотоаппарат. Кисти его так сильно вибрировали, что он едва мог удержать тяжелый зенит. Щелк. Яркая вспышка на мгновение озарила весь холл, выхватив из мрака оскаленную, улыбающуюся пасть толстяка и его маленькие, лишенные всякого выражения глазки. Существо издало пронзительный, булькающий визг, явно испытав дискомфорт от яркого света. Оно на секунду замерло, задергалось всем телом, его жировые складки пошли волнами, а потом снова еще большей ужасающей скоростью ринулась прямо на них. Его огромная колышущаяся туша неслась по холлу бесшумно и стремительно, оставляя за собой на пыльном полу широкий влажный слизистый след. «Бежим! На второй этаж! Назад!» – заорал Антон, понимая, что дверь им не открыть, а против этой горы жира и скорости у них нет шансов. Они бросились обратно к лестнице, осознавая всю абсурдность ситуации. Они снова бежали туда, откуда только что спасались. Толстяк несся за ними по пятам. Его влажный смех перешел в хриплое, булькающее, злорадное хихиканье. Он был невероятно, невозможно быстро для своих габаритов. Когда Антон уже взбегал по первым ступеням лестницы,
он почувствовал, как что-то липкое, холодное и неожиданно сильное вцепилось в его лодыжку. Он потерял равновесие и рухнул на ступени, больно ударившись подбородком и коленом. Обернувшись в ужасе, он увидел маленькую, пухлую, почти детскую ладонь толстяка, мертвой хваткой сжавшую его штанину. Существо остановилось у подножия лестницы и медленно, с видимым усилием, подтягивало его к себе. Его жуткий улыбающийся рот растягивался, казалось, еще шире. «Вадик, помоги! Он меня держит!» – закричал Антон, пытаясь вырваться, но хватка была железной. Вадим, уже добежавший до лестничной площадки между первым и вторым этажами, резко обернулся на крик друга. На его лице отражалось чистое оцепенение. Он на мгновение замер, словно решая, спастись самому или помочь. Потом, выругавшись сквозь зубы, он бросился вниз по ступеням, пытаясь отцепить липкую, холодную руку твари от ноги Антона. Он бил по ней кулаками, пытался разжать пальцы, но пухлая ладонь была твердой, как камень, и совершенно не реагировала. Толстяк издал недовольный, клокочущий, булькающий звук, похожий на ворчание. Его вторая, короткая, тонкая рука метнулась вперед с неожиданной быстротой и схватила Вадима за ворот куртки. Одним резким, невероятно сильным для такой конечности движением он оторвал Вадима и Антона, с легкостью швырнув их спиной в кирпичную стену лестничного пролета. Раздался отвратительный глухой удар. Вадим без звука обмяк и мешком сполз на ступени, неестественно вывернув шею. Из разбитой головы на грязные ступени медленно потекла густая темная струйка крови. Его глаза остались открытыми, безжизненно смотря в потолок. «Вадик!» – заорал Антон в полном отчаянии. Его друг был мертв. Мгновенно. Толстяк, удовлетворенно хмыкнув, снова сосредоточился на нем. Он возобновил свое медленное подтягивание Антона вниз по лестнице к своей разъявленной улыбающейся пасти. Рот открывался все шире и шире, обнажая ряды кривых, мелких зубов и темную, влажную, слюнявую глотку, из которой исходил тошнотворный аромат. Антон отчаянно сопротивлялся, упираясь руками и второй ногой в ступени, пытаясь отползти вверх, но силы были неравны. Он посмотрел в маленькие, глубоко посаженные глазки-бусинки твари, пытаясь разглядеть в них хоть что-то. Мысль, злобу, разум. Но там не было ничего. Абсолютная бездонная пустота и всепоглощающий голод. В последний момент, когда огромное, жирное, улыбающееся лицо твари было уже совсем близко, так близко, что Антон почувствовал его зловонное дыхание, он изловчился и снова поднял фотоаппарат, который все еще сжимал в руке. Он направил объектив прямо в разъявленную слюнявую пасть существа и изо всех сил нажал на спуск. Вспышка ударила прямо в глотку толстяка, на мгновение озарив ее изнутри. Раздался оглушительный, режущий слух, булькающий вой боли и ярости. Существо инстинктивно отшатнулось, разжав пальцы и выпустив ногу Антона. Оно затрясло всем своим огромным телом, его жир ходил ходуном, как студень. Из его широко открытого рта повалил густой черный дым с отвратительным запахом горелого и серы. Антон, не веря своему спасению, вскочил на ноги, превозмогая острую боль в ушибленном колене. Он схватил фотоаппарат, бросил последний взгляд на неподвижное тело Вадима на ступенях и, не оглядываясь больше, бросился вверх по лестнице на второй этаж. За спиной раздавался яростный, безумный рев раненого существа и грохот. Толстяк в слепой ярости метался по холлу, круша остатки мебели. Он бежал по темному коридору второго этажа, не видя перед собой ничего, сворачивая наугад, лишь бы подальше от лестницы, от ревущего внизу кошмара. Ноги сами несли его вперед, подгоняемые ужасом. Впереди, в конце одного из боковых ответвлений коридора, сквозь разбитый оконный проем мелькнул бледный свет луны. Выход, шанс на спасение. Он подбежал к нему. Окно было полностью лишено стекла.
рама выломана. Внизу 3-4 метра до земли, густо заросший колючим кустарником и сорняками. Невысоко, можно спрыгнуть. Это шанс. Он уже перекинул одну ногу через подоконник, уже подготовился к прыжку в спасительную темноту снаружи, когда услышал позади себя знакомый, вызывающий оцепенение звук. Из темноты коридора, двигаясь с невероятной скоростью, прямо на него неслись 2 твари с гладкими, безликими лицами. Их головы уже начали привычно с чавкающим звуком разрываться надвое по вертикали, обнажая черные зубастые пасти, готовясь изрыгнуть свою смертоносную секрецию. Они бежали бок о бок, перекрывая ему путь к отступлению по коридору. Антон инстинктивно отпрянул от окна. Обратно в комнату выбор был невелик. Сзади прыжок в неизвестность, возможны переломы и медленная смерть во враждебном лесу. Спереди быстрая и мучительная смерть от едкой жидкости. Он застыл на одно ужасное мгновение, прижимая к груди тяжелый зенит. Единственного немого свидетеля всего пережитого кошмара. Единственное доказательство того, что это не было просто бредом. Первая тварь, подбежав ближе, резко дернулась и плюнула. Жгучая, фосфорисцирующая в лунном свете струя ударила Антона прямо в грудь. Боль была адской, нестерпимой, будто ему на грудь вылили расплавленный металл. Одежда, плотная куртка и свитер под ним мгновенно прогорела до самой кожи, которая пошла пузырями, почернела и обуглилась на глазах. Он закричал от боли и шока, падая на колени и выронив фонарь. Мир сузился до этой всепоглощающей агонии. Вторая тварь подбежала и остановилась прямо перед ним. Ее разорванная надвое лицевая часть медленно склонилась над ним, изучая его страдания. Из глубины черной зубастой пасти донесся тихий, булькающий, клокочущий звук, который в его агонизирующем сознании показался похожим на злорадный смех. А потом новая струя обжигающей желчи ударила ему прямо в лицо. Последнее, что увидел Антон сквозь пелену невыносимой боли и разъедающей плоть жижи, был объектив его собственного фотоаппарата, упавшего на пол прямо перед ним и отражающего в своей стеклянной поверхности развершуюся пасть кошмарного существа. В последнее мгновение перед тем, как его сознание поглотила тьма, он услышал тихий механический щелчок. Затвор камеры, сработавший от удара или от предсмертного судорожного нажатия пальца, смешался с его собственным последним булькающим хрипом. Позже, когда первый, еще не смелый утренний свет окрасил серое небо над заброшенным лагерем нежно-розовым акварельным оттенком на пыльном полу второго этажа главного корпуса, у разбитого окна, выходящего на заросший сорняками двор, лежал почерневший, страшно обезображенный почерневший труп. А рядом с ним, отражая первые лучи рассвета в своем объективе, валялся старенький, но крепкий фотоаппарат «Зенит». На последнем кадре пленки, если бы ее кто-нибудь когда-нибудь нашел и проявил, навечно застыл нечеткий, смазанный от движения и ужаса снимок. Разверзнутая черная зубастая пасть, изрыгающая поток мутной желчи смерти, снятая почти в упор с точки зрения умирающей жертвы. А внизу, в гулком холле у подножия широкой лестницы, неподвижно лежало второе тело со свернутой шеей, уже покрывающееся пылью. И никаких следов огромного толстяка или его липкой слизи. Абсолютно никаких. Только все то же нерушимое беззвучие, густая пыль, висящая в воздухе и фантомный, въевшийся в стены аромат медикаментов и безнадёги. Никто больше не слышал здесь по ночам сухого, надсадного кашля. Или, возможно, просто уже некому было его слушать. К сожалению, главные герои приехали за острыми ощущениями, и они их получили. Они не верили в местные байки, в этот фольклор, как они его называли,
И получили то, что хотели, получили острых ощущений, и, к сожалению, закончилось это для них все очень и очень плохо. Спасибо всем, кто дослушал историю до самого конца. Ставьте эмодзи или смайлик привидения, так мы узнаем, сколько нас дослушавших ее до самого конца. А я с вами, как и всегда, на этом не прощаюсь, ведь мы услышимся в следующей жутко интересной истории.